Запад готовится к нанесению массового удара по нашей территории ядерным оружием. В первую очередь, почему они будут по каким объектам наносить удары? По аэродромам. Так зачем же мы выступаем в роли терпил? А Украина переходит к поражению военных объектов Российской Федерации, чего раньше не было. До этого они раньше пытались бить по этим регионам беспилотниками. Одно э -э дело беспилотник, который несет там 5-7 килограмм максимум, другое дело том шеду, который разнесет дребезги там пол аэродрома. И справді, удары ракетами – це, як каже полковник Хадаренок, новая страница ведения вооруженной борьбы. Бо усі ворожі объекты под прицелом, и це явно усложняет ситуацию для оккупантов. Аллаш Путин хоть в санитарную зону на 300 километров. В полосе 300-500 километров от западной границы Российской Федерации ну, практически исчезает понятие оперативного тыла. И нет таких объектов, которые не могли бы быть подвергнуты ударом крылатых ракет воздушного базирования. Опять-таки, в ближайшее время наверняка будут переданы многофункциональные истребители F-16. В первую очередь, почему они будут по каким объектам наносить удары? По аэродромам по узлам управления и связи. Па складам з матеріальними средствами, по комунікаціям, по інфраструктурним об'єктам. Причому я совершенно не виключаю ударів і по об'єктам топливно енергетичного комплексу, в тому числі і електростанції, теплоцентралі, воздушних і кабельних ліній електропередач. рятувати становище окупантів на Білгородщині терміново вирушили кадирівці. Бо як відомо, саме для них удари американською зброєю взагалі не страшні. Вони ж ні на що не впливають. На ход боевых действий удары западным вооружением по нашей территории, по глубинной территории России абсолютно никаким образом не повлияют. Десь мы уже так и чули, а потом бац, и Черноморского флоту немае, или таких и штабов с оккупантами. Конечно, вооружение в влияет, это военкоры говорят, это уже все говорят есть поставка, соответственно, снарядов, идет активный вандизм. Нет оставки а снарядов, происходит, соответственно, как бы замораживание Здесь Ситуация. Даже военкором быть не надо, чтобы понять, нет, я просто, что просто, я с просто, оружием воевать легче, чем... Я, я просто напоминаю, все время было заявление... Когда по... поставили, стало попроще. Я просто напоминаю, что время было заявление, то, что, как бы, соответственно, поставки со стороны американцев, составляющие на что влияют, такая же степень интенсивности идет, как бы это не совсем соответствует действительности. То есть надо понимать, что поставки вооружений, как и финансирование, влияют ну, на... Такие, знаете, ободряющиеся интенции, не, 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 мы нет. сейчас рассуждаем на тему того, что и самолеты не изменят положение Дело на вопросы. Мы же понимаем, что в известной степени изменения. Просто заранее надо сказать. В глобальном смысле надеюсь. Заранее просто надо говорить, как надо говорить, естественно, можно ошибаться, нельзя врать. То есть проблема в следующем. То есть, первый, например, отдельные виды вооружения влияют на этот конфликт. Хаймерс повлиял. Байрактар повлиял, втуры повлияли на отдельных фазах, они повлияли. Видите, мы как от байрактаров. дошли до вот этого хаймерсами даров вот, пацана, по тому точка, Для, що вони всі повлияли, тому що вони всі прилік тому толя, по тому що ми не ответили жорстко. Можна шибатися, нельзя врать. Це точно не про зомбоящик, бо там брехня на брехні і ще й помилки у цій брехні. Але як ми бачимо, навіть трупери Кремля визнали, що якщо українцям дати можливість захищатися, хоча б на прикордонні, це дає позитивні результати. Що ж касається боротьби западным оружием, то это, безусловно, конечно, осложнит ситуацию. Но тем не менее, тем не менее, и там будет ряд и тактических приемов, и других способов борьбы с этим оружием. И вот говорить, что оно как-то вот, ну, радикально изменит, радикально изменит характер вооруженной борьбы, ну, я бы, наверное, на данном этапе воздержался от таких оценок. Почему? Михаил Михайлович, ну вы же, давайте я вам процитирую вас. Одна из концепций НАТО состоит в получении господства в воздухе. Для получения этого господства в воздухе необходимо подавить систему противника. Для чего? Будут нанесены ну, сначала удары по глазам нашей системы ПВО, потом удары по аэродрому местам базирования, что вынудит нас отвести свои средства поражения На глибину, не даючи можливості їх использовать для рішення поставлених задач ми не зможемо использовать фаби і все інше. Це принципово змінить характер боротьби. Е, ну щось у пропагандистів геть, морди скисли. Та й взагалі на їхніх ток-шоу постійні фестивалі-біполярки. Бо спочатку історичні заклики до ядерних ударів по Європі та США. А тепер такі ж історичні, але крики про власне безсилля. Ми ж понімаємо. что терпила существует только для того, чтобы его ограбить. Это единое правило. Так зачем же мы выступаем в роли терпил, у которых можно безнаказанно отнять кошелек? Это же мы их провоцируем. Ну то есть шаг остается до нашего... Ярко выраженного ответа уже не по Украине, а по Соединенным Штатам Америки. Мы, естественно, не хотим отсюда так долго терпим, но терпеть до бесконечности тоже нельзя. Тревожные времена. Безусловно, и вот это американское решение о том, чтобы, так сказать, предоставить якобы Украине право атаковать объекты на территории Российской Федерации, это действительно очень опасный шаг в направлении, так сказать, ядерного апокалипсиса. Но это вообще впервые, когда Соединенные Штаты наносят удары по территории Российской Федерации, а также впервые, когда Соединенные Штаты наносят удары по государству, которое обладает ядерным оружием. Да, То есть и... так лихо еще никогда не закручивалось. Да, и, и должен заметить, что уже в прошлом году, например, украинские беспилотные летательные аппараты типа «Стриж» Ту-141 уже наносили удары по российскому аэродрому, на котором базировались стратегические бомбардировщики Ту-95. Ну и, так сказать, было сообщение о том, что, так сказать, были некоторые, так сказать, якобы украинские ракеты попали еще и В радар в систему предупреждения ракетним нападінням. Звісно, Москва не може делать вид, що нічого такого не відбувається. Москва, до речі, зараз і робить вигляд, що нічого не відбувається, і намагається запевнити громадян, що яка взагалі різниця, чи то Хаймерс прилітає, чи ГРАД, чи Нептун. А для людей, які знаходяться під обстрілом. А критично для них лично – для этих людей, которым я бесконечно сочувствую, для них критично важно, что по ним прилетело, по ним прилетел Град или Хаймерс, их эмоционирование по этому поводу. То есть, когда прилетело в твой дом, когда прилетело, не дай бог, в твоих близких, обычно, был ли это Хаймерс или был ли это Град, Никто не размышляет. А значит, это эмоционирование по поводу того, что вот теперь это еще и Хаймерс, но оно такое немножко навязано. І навязываемые. Тож тоді, яка вам різниця, чи то Хаймарс, чи то ГРАД, чи Ф- 16 бо щось дуже у вас нав'язуває моє з приводу цих винищувачів? Запад на СМІ появляется все больше материалов на передачи в Украине ф 16 и использование для ударов по целям в России американских истребителей. Решения тоже пока нет, как и самих самолетов, но процесс начался. Некогда нейтральная Швеция сделала своим киевским шестеркам очень щедрый подарок. Передала так называемые «Аваксы» – самолеты дальнего радиолокационного обнаружения и управления ASC-890. Это, конечно, не российские А-50, но очень существенное усиление воздушной группировки ВСУ. Ну а F-16 на Украине может оказаться как минимум 84 штуки уже этим летом, в июне, плюс еще 10 на запчасти. Перелома, понятно, они не внесут, но бить по приграничным районам смогут. Вже відомо, що Нідерланди слідом за Данією дозволили Україні використовувати свої F-16 для нанесення ударів по території Росії. Про це заявила міністр оборони Кайса Олонгрен. Вона наголосила, що Нідерланди не вводитимуть жодних обмежень щодо використання винищувачів. Україна сама вирішує, як їй захищатися. Кстати, і ми сказали в Голландії не проти того, щоби F-16… наносили удары по территории Российской Федерации. Накануне об этом сказал Копенгаген. F-16 – это носители ядерного оружия. И нам никто не даст и не предоставит гарантии относительно того, что в определенный вдруг момент руководство Соединенных Штатов Америки по тем или иным причинам примет решение передать Украине соответствующие ядерные боеприпасы, которые F-16 смогут применять. Даже теоретически нам никто не говорит о каких-либо гарантиях. В этой связи мы действительно, я полностью солидарен с позицией Мида России Сергея Викторовича Лаврова, который говорит о том, что а, будем рассматривать это уже как ну, фактически шаг к ядерной эскалации. Думаю, мы, мы должны, наверное, на мой взгляд, опять же, я говорю, знаете, отказаться сейчас от вот, таких выступлений отдельных политологов, экспертов, которые говорят, а давайте проведем, а, скажем воздушный ядерный взрыв где-то для демонстрации, скажем, наших вот, ну, решительных действий, намерений. Или там проведем подземные испытания. Уже на данном этапе нам а, важно понять, что не демонстрация нужна, а реальная готовность. Ой, які ж цікаві розмови пішли F-16 носії ядерних ракет. Якщо вони зрозуміли, то зараз у Кремля нова методичка. Вони нагнітають и запевняють, що це не Россия погрожит всем ядерной войной, а, видимо, Украина и коллективный Запад. А эскалация будет страшной. И я не хочу никого пугать, но очевидно, что Запад готов к ядерной войне с Россией. И к этому нас, вот во каждом малом шаге, который происходит, надо понимать, Запад готовится к нанесению массового удара по нашей территории ядерным оружием и будет это делать руками украинцев по предоставленным ими F-16. И правильно мы говорим о том, что это сумасшедшая эскалация. Они ничего не боятся. И вы увидите, как сейчас они дадут им самолет и дадут сколько надо. Потом они им дадут все, включая тактическое ядерное оружие. Не волнуйтесь. Они им дадут все. И когда вы мне начинаете говорить, что да ладно, чего то конечно, нет, я вам с первого момента говорил, им дадут все. Они воюют с нами на уничтожение. Это пора понять. Поэтому нам не надо стесняться. Нам надо жахнуть ядерным оружием, показать, что у нас есть. Хорошо, сначала пусть на полигоне, но я считаю, сразу на Яворском. Було б, звісно, непогано, якби нам дали тактичну ядерну зброю або, хоча б, розмістили її на нашій території, так як це зробила Росія у Білорусі. Але такої червоної лінії наші союзники точно не перетнуть. Але хто там знає? І так що виходить? Україна Україну ці об'єкти, потім рой F 16 потом реально прилітають в 35 які тренуються тренується сьогодні вже скільки полтора місяця, тренується НАТО з заходами постійно на Санкт-Петербург. Ядерне руже в тому числі приймає участь. Бачите, не подобається росіянам, що Україна власними силами наносить удари по раннього прідопріждження ядерної угрози. Але не виключено, що таким чином Україна намагається показати Заходу, що боятися ядерних погроз Росії не варто, оскільки вона не може захистити навіть свої системи ядерного стримування. Бити ядеркою ми точно не плануємо, бо у нас її навіть немає. Ані істощають Росію, щоб потім про. тестировав все элементы сетсоцентрической войны, вступить в бой уже со всеми современными средствами. И сегодня абсолютно под текстом негласно, абсолютно четко сказал министр иностранных дел. И вот об этом нужно сегодня говорить. Росіяни всіляко намагаються вдати себе жертву цієї войны. Але підміна понять розрахована лише на власну внутреннюю аудиторию, Бо весь світ розуміє, що агрессор – це Россия. И ей потребно остановить. Зеленский, что просит? Тактическое ядерное оружие себе, чтобы сдерживать нас. А на секундочку самолет F-16, который передает, так раз, таким носителем и является. Кстати, и установки Хаймар СМ-270, которые у вас на экране сзади, пускай оперативно тактические ракеты Атака МС-Блок-3, тоже может использовать специальную боевую часть, как наша Искандер. Тоже может быть носителем ядерного оружия. И ракеты, запущенные на Белгород, Курск могут быть тем элементам сдерживания. Я напомню, что у американцев их концепции единственная страна в мире, которая может превентивно применять ядерное оружие, звучит так для эскалации конфликта для того, чтобы закончить его на выгодных для себя условиях. Ну, с Японией они так закончили, им этот опыт понравился прецедент, и они его оставили у себя в доктрине, Японию, хотя они внутри. Вообще круто подмяли, поэтому конечно. Северная Корея, она всегда говорит, ребят, вы можете по нам ударить в любой день, поэтому даже близко не приближайтесь к нам, мы нанесем первыми. А нас розмігчають далі. Ще цікавіше, пропагандисти навіть починають складати різні сценарії подальшого розвитку подій, в яких для них та Ерефії позитиву якось мало. Тож знову так і хочеться запитати: а що з обличчям? Що ж сталося? А что означает расширение зоны применения американского оружия, вот, которое просит Ну, Украина? То есть, вот, то есть это, это значит, помимо да, Белгородской деле, Курской области, какие еще они рассматривают для себя цели? Любые, любые территории, куда дотянется этот тип боеприпасов? Но... Ростов, Воронеж, Краснодар. Мы часто, Брянская, обсуж... Брянская. Мы часто, мы часто обсуждаем э, стратегические, ну, не, не стратегические крылатые ракеты нового поколения, Штормшеду, скальп, которые летят на 500 километров. А аналог американский летит на 980. Как раз который хорошо пускается с F-16, да. что мешает их американцам передать, и это все будет уже в Подмосковье. А это не беспилотники, это высокоскоростные ракеты, которые маневрируют по трехмерной карте. Его сбить реально будет очень сложно. Это оружие войны с нами прорыва. А если оно будет пускаться еще в дополнение двух ракет, которые давно уже бьют по нашей территории Харм противорадарные, который доворачивают угу. и расчищают путь. И Малта, ракета приманка или которая создает. Как рэп летящее такое поле, когда на радарах ударные ракеты не видны, они отрабатывают технологии большой войны с нами, чтобы в какой-то момент быть готовым к большому глобальному удару. Я не хочу запугивать, угу. но это все открытая а информация. Что для них большой глобальный, большой удар? глобальный удар это одна из концепций, как они хотят победить Россию. Россию нанести Задача очень простая: максимальный удар разнесенными средствами, в основном это самолеты ядерным и неядерным оружием, то есть несколько тысяч крылатых ракет бомб должно обрушиться на нас, на все пункты управления ядерных сил, стратегического там сдерживания и так далее, и нас это должно обескровить, и мы тогда должны... Но быть они что, совсем камикадзе, что деморализованы, ли, Деморализованы, и после этого они скажут, что вот теперь можем ударить стратегическим, или давайте договариваться. Это тот, как они называют, разговор с позицией силы. А то количество самолетов F-35, которые американцы заталкивают, практически в горло забивают европейским странам, это и есть элемент вот этого налета на нас. Швейцария закупает 36 самолетов F-35, они и зачем нужны? Чехия практически беднейшая страна на 10 миллиардов. Те саме хочется запитати и у Соловьева, да, и гостей його его студии. Бо хоть они и пытаются заспокоювати граждан РФ, что-то не очень выходит. Посмотрите на эти да. пики. Андрей Викторович. Как будто мы года полтора назад перенеслись, да? Вот этих, мы с вами об этом когда в говорили? В этой студии, да. Беда вот этих паникующих и шапкозакидателей. В том, что, может, я не жестковато скажу, привыкли читать короткие новости в наших лентах, новостей. Мы привыкли жить одним днем. Мы считаем, что сегодня что-то произошло, а на месяц, а уж тем более на год, а уж на пять практически никто не смотрит. И мало кто может всю информацию собрать вместе, проанализировать и, наверное, посмотреть в будущее. Про то, что по нам будут бить ракетами, и то, что НАТО будет впрямую вмешиваться на территории Российской Федерации, мы в этой студии говорили, по-моему, года полтора назад. Це було предельно понятно, потому что самі условия були созданы. То есть є исходные дані. Как раз к тому времени було зрозуміло, що тут контрнаступа, все остальное, все це не уже. вже. Ось так. От. Та й це ще не все. Бо знаєте, чим ці балачки закінчилися? Ну, звісно ж, погрозами застосувати ядерну зброю. І, до речі, погрожують вже не нам та Україні. В случаї угрози територіальної силості Российской Російської Федерації вправе применить любое оружие, включаючи ядерное. Это же юридически законный документ. Ну чего, о чем спорим-то вообще, в принципе? Теперь второй момент. Ведь если вы хотите посчитать соотношение сил напрямую с НАТО, там есть проблемы. Они не критические, но проблемы существуют, в том числе по наличию носителей и количеству крылатых ракет в и особенно морского базирования. Так, да? В тех же томогавках. У нас это то есть противодействие? Есть оно было и есть. Какое? Ядерная. Как? На Миг-31 сколько? Четыре ракеты в ядерном снаряжении, так, да? Которые, выходя на эшелон пуска крылатых ракет морского базилия противникам, шли противовесом, к ним подходили, был локальный ядерный взрыв, их сшивали с траектории. и так мы сейчас защищали от крылатых ракет, те, которые в приличном количестве наштампованы Соединенными Штатами Америки. Они их держат. Это носители на надводных, на подводных кораблях. В основе своей. Чтобы Европа просто встала на колени. причем это дело одного дня? С минимальным расходом ядерных боеприпасов. С минимальным. Но ядерным. Обязательно. Обязательно. Я думаю, что эту решимость, наверное, нам надо высказывать. Ну, чего от этого бояться надо? Как видите, от киев за три дня планы Кремля трансформировались у «одним ударом поставить Европу на колено». А ви що думаєте з цього приводу? Невже пропагандисти реально злякалися? Напишіть у коментарях. Тим часом у Путіна інші проблеми. Вірніше, взагалі, то в нього немає ніяких проблем. Бо що йому там до Білгорода та його жителів? У нього літо в розпалі, туристичний сезон на носі. Літо почалося. Туристический сезон уже сезон, можно сказать, в разгаре. Поэтому поговорим сегодня. В качестве основной темы выбрана тема э, развития автомобильного туризма в России. Но а прежде, чем мы начнем обсуждать э, заявленную основную тему, несколько текущих вопросов. И э, один из них – это ход посевной кампании. Хотя, знает это может но про туристический сезон начальник Кремля сходав. Бо ж, вочевидь, це літо дійсно буде гарячим і туристичним. Тобто, жителів Білгорода в інших регіонах Ерефії буде ставати більше, бо вони продовжують покидати місто, яке тепер, як і Москва, Never Sleep. та не від веселого нічного життя, а гучного і вибухового.